Колеги, у нас сьогодні нарада заступників директорів законної роботи і питання нашої наради, спільна діяльність служб районної державної адміністрації Дергачівського районного відділу управління внутрішніх справ Харківської області та відділу освіти щодо профілактики злочинності, наркоманії та інших негативних явищ серед неповнолітніх. В роботі нашої наради бере участь начальник Дергачівського районного відділу управління Міністерства внутрішніх справ Харківської області Олександр Володимирович Грищенко, начальник відділу кримінальної міліції і справах дітей Андрій Олександрович Воловік. До нас повинна підійти директор Центру соціальних служб для молоді Наталя Олексійовна Черкашина. І питання нашої наради ще. Друге, превентивне виховання. Вірніше, воно в системі першого питання: превентивне виховання в системі виховної роботи Дергачівського району. Це питання моє, я буду е, давати презентацію, розповідати про систему самопревентивного виховання в Дергачівському районі. Отож, бо я з великим задоволенням надаю слово Олександру Володимировичу. Будь ласка. колеги. Чем обусловлена наша встреча? Ну, во-первых, это наши функциональные обязанности, что проходит время, мы должны проводить такие встречи. Ну, ну а прежде всего, да, мы проинициировали этот вопрос, чтобы не откладывать на позже, потому что ряд мероприятий, которые будут проходить на территории нашего района, ну и не только района, а и вот, будут нас волновать, как в части правовой дисциплины. Значит, прежде всего обусловлено тем, что, ну, во-первых, у нас начинается, это последний звонок, правильно? Вот это последний звонок. Потом выпускные вечера и следующая перспектива, это у нас каникулы, которые будут у детей. Это очень тоже важный вопрос, то, что касается нас, как правоохранительных. Э, на чем бы я хотел остановиться? Ну, если характеризовать временогенную обстановку, то... В районе, не буду я говорить а о вот той, которая она во всем районе цифровом выражении, я буду говорить, она стабильное, все, которые происходят, события, они все у нас проходят под контролем. Вот. Нет сильного такого роста, всплеска, либо то, что носит резонансный характер после у нас такого нет. Вот. Но во всяком случае, то, что касается деток, у нас есть небольшой рост у нас всего из в цифровом районе, это у нас в преступлений совершили участие людей. Это вроде немного, но если сравниться с прошлым годом, то рост составляет на 300%, правильно? Да, если в абсолютной цифре, когда у это же как судить. Если общую брать преступность, то у нас 180 преступлений, брать оттуда 8 преступлений, вроде не очень... Но все равно нас это волнует, для того, чтобы на вот этот период, о котором я уже ранее сказал, это летний период, упредить, не допустить. Нехорошее вот, слово, бороться с детской преступностью, я его никогда не употребляю, потому что с ней никогда не бороться. Детскую преступность нужно упреждать, упреждать и профилактировать. Вот, поэтому и еще раз возвращаюсь к этому слову, чтобы было представлено на нашем встрече. Хотелось бы и вас... Просить, чтобы в этот период времени я не зря сказал, что нужно не бороться а профилактировать. Детей, они в том периоде времени, до 18 лет, когда ну, головной мозг, то, что вкладываешь, оно нормально усваивается и не отторгается. Ну, поэтому так как вы сейчас пустынное слово изобилиты после накомитовых, кто пойдет, кто вообще за пределы уже школы пойдет. Вот так. Я думаю, они будут себя вести на тех характерных примерах, то, что у нас происходит. Что нас очень волнует. Ну, если по порядку идти, то когда последний звонок нас тоже он волнует. Дети выходят из школы. Оказалось, ну, вроде бы вы уже все дали, воспитали. Вот. И сегодня-завтра а они получат свой мандат и пойдут учиться, кто работать и так далее. Но, выходя из школы, поверьте, иногда творят такое а вечернее Неприятно смотреть, мы стараемся профилактировать, когда вот эти ленточки, все это уже превращается в что-то непонятное. Идут в лес, где-то идут на озера и так далее. Вот, то есть вот этот период нас очень волнует. Объяснить им, что жизнь на этом не заканчивается, что если не выпустить, что они уже стали уже самостоятельно взрослые люди. Всегда успеют они быть взрослыми, это, это нужно объяснить, что они начинают с этого периода формировать себя как личность и свое будущее. Вот. И второй этап это, конечно, выпускные вечера, которые будут запланированы. Вот у нас это все заложено, есть совместный план, все вот, ежегодно отрегулировано, но все равно нас этот вопрос очень волнует. Как как бы родители не занимались, не способствовали, все равно вот это употребление спиртных напитков. И, соответственно, подтягиваются туда выпускники, которые уже 5, 6 лет, 10 закончили учебное заведение. Ну и, естественно, которые они, а хотя же, что же были они повзрослее, ну у них на поводу, и, соответственно, вот, происходит конфликт, а мы работаем до самой ночи. Не очень легко получается. И категория такая, которая вы нежелательно и доставлять в и праздник родителям. Поэтому конечно, тоже обратить Следующий вопрос, который нас волнует, это... просьба вам максимально детей отвлечь на период времени, да? где есть возможности то лагеря, трудовые лагеря какие-то, любые формы какие есть, спортивные мероприятия максимально у нас есть и футбольное поле, если футбольная команда. Вот, то есть отвлечь детей, чтобы они не были брошены и на период времени, уже родители в нормальной семье не работают, но дети, когда попадают на улицу, то прекрасно понимают, хотят срослеть за один день. Тогда. Вот, поэтому, чтобы они максимально были какой-то период времени, попадали в поле зрения но ну, не всегда родители до конца проводят что положено от родителей, потому что на них составляют по нарушению прав. Следующий вопрос, который нас тоже волнует, это их тоже надо предупредить, детей, это поведение на воде. Ну, каждый год статистика показывает, что много случаев у нас людей, которые по всяким причинам, одни злоупотребления алкоголем, другие плохо плавают, либо неприспособленная приспособленная у нас водоем для того, чтобы плавать. Ну, и, соответственно, есть у нас не случаи, когда тонут люди. И, поверьте, еще когда взрослого человека, хотя там алкоголика одно, то это отношение. А последний случай в Прудянке, что девочку полтора года, поверьте, ребенка вы мать из вдруг из воды. В, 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 в общем-то, при том, что вы видели и слышали всегда, ну, не очень легко. Когда детей касается, поэтому нам нужно эту работу, я считаю, что тоже обратить внимание на водоемы, чтобы не прыгали, не ныряли. Водоемы у нас, как правило, практически редко, где у нас приспособлены, это там народы на Черкасской для купания, а все остальные неприродные, поэтому что-то в может находиться, это кадышно для детей. Не потерять. Следующий вопрос также я хотел остановиться, это употребление наркотических. Я вам скажу из опыта, что дети настолько подвержены этому направлению и очень легко поддаются, особенно это когда касается дискотеки, участвовать в дискотеках, когда появляется там лицо, которое начинает делать витамины разные, таблетки давать, экстази пробует ребенок, вроде хорошо, настроение хорошее, проводит до утра спать, не хочется прыгать, танцует и так далее, а потом уже начинает быть зависимым. Но тоже нас этот вопрос тоже очень серьезно волнует. Но будет любая информация, если кто-то подпитывает детей или кружится возле школ, то, пожалуйста, нам сообщайте, мы будем самые жесткие меры. Ну а для того, чтобы упреждать эту ситуацию, мы с Это полтавская Милиция провела специалистов в Полтаву, в Полтавскую на ну, управлении, Разработали такой диск, ну, для примера, для того, чтобы где показать, чтобы, в ну, что не тянуло на совершение такого преступления. может не калечить ни себе жизнь, ни жизнь родителей. Это вот такие основные вопросы, на которых я... Хотелось бы, с позиции нашего главного управления, министра внутренних дел, мы недавно, 28-го были на встрече с министром, где нам четко я поставил задачу, в том числе из тех 16 направлений, базовых, над которыми мы работаем, это одно из важных направлений, чтобы министрам было сказано, это прежде всего, немножко снять адми административное давление больше уделять профилактики, но это имеется в виду, что в этом заключается, это меньше составлять протоколы администрации, да, же и родители, но больше уделять внимание их профилактике, и так далее. ну, в том числе и преступности, чтобы не было гонки, там, что составили сколько протоколов, 100, в прошлом году 90. На этом обратил внимание, чтобы не было администрации. Главное это реальный результат, чтобы дети в городе приходили в школу, в семье было все хорошо. Это основные вопросы, на которые я остановился. Вот. Ну и, если есть вопросы, abord. я коротко, не то, да, что мне там докладно нарисовали, вот на несколько листов. Это все у нас и книжка, и газетах есть. Даже после начала. Ну, как Делаем, Пожалуйста, если есть вопросы. Вот, а картинку такую нарисовал, что У нас не совсем отлог, у нас нормальные ученики, я же постоянная аккуратно первая школа, я все это делаю, у держу свободно наблюдаю медалистов, учится и других, знаю школа бывает, другого. Это я так много говорил, потому что вы правильно поняли, что даже если у одного ребенка где-то в каком-то направлении, что я стал потерять, то очень ключей, что надо считать, что это наша недорого, это касается любых направлений. А, кстати, я еще забыл, такое направление тоже надо провести. беседу. вот эта болячка ихняя, это скутера. Вот. Если э, есть желание или в какой-то школе есть для того, чтобы пройти вот, на экскурсию и на нашу свалку посмотрим. Ну, то, что у нас из яркости, сколько пострадало, и какой исход, я думаю, что желание отпадет с весну накататься, уезжать на дорогу. а где еще... сколько находится? Ну, это склад у нас, на склад, штрафплощадка. Mm -hmm. Ну, это в районе, ну, это условно. Понятно. Сказал, Понятно. что это свалка, просто, чтобы видели, чем заканчивается. А туда реально, но а я же к этому сейчас подойду. Поэтому ежегодно я так. предлагаю, я ну, встречался, я первый раз в таком состоянии, я встречаюсь, всегда рекомендую, часть школы у нас не приезжают, там у нас есть, есть надо штрафплощадку посмотреть, посмотрим, что по еще довольно неправильное место, у нас есть раздели, не, не штрафплощадка, а специальная Площадка для хранения битого транспорта и криминала у вас, Смотрите, У нас в есть хороший тир, профессиональный тир. И, ну, с учетом проведения патриотической работы, как сейчас правильно называется. Ну, раньше начальная подготовка, военная подготовка. Сейчас мы можем тоже в рамках где-то по 30 человек можем принять. У нас там есть маленький зал в тире где мы рассаживаем дети, когда проходят, рассказываем а о рождении, ну и по концовке даем выпустить по два-три патрона на соблюдение всех мер безопасности. Они могут с боевого оружия, с которого мы с которым мы несем зло, мы могут выстрелить. И ответить тоже на вопросы многих, особенно выпускников. Ну, это вопросы такие. Пусть даже они детские, но все равно у них есть какой-то глубокий смысл. Поэтому мы знаем, что ответить. Ну и плюс экскурсия по райотделу. Можно, пожалуйста, планировать. У нас нет таких закрытых мест, где нельзя повезти детей. Мы можем полностью, по мы желание, пойти по маршруту чтобы они видели, чем занимается, в Какие направления у нас Я просто упустил это. Поэтому, если такое желание есть... То, пожалуйста, обращайтесь к нам. Только не чтобы не в один день, чтобы нападать не было. На полчаса после мы сюда можем организовать бюст и Это все у нас внутри нашей территории. Кроме этого, литературу можно показать. Ну, что будет интересный день. На любую тему об значит, покажем вам того. Ну, то есть заранее согласуем, если это будет, да, значит, этот вопрос обработаем так, чтобы детям интересно было, и полезно, и плюс, как бы, поработать, как предположим, как у нас, да, птичку поставили. Надо так раньше, а сейчас мы выполним свой вопрос. Пожалуйста, не есть вопросы. Со мной. Ну, я я сотрудничаю свой момент а телефон, А так у меня всегда двери открыты. если мимо проходите, заходите у меня прием граждан это для обособленного контингента, чтобы вы поняли, обозначен день, потому что по будет так говорить судьба не прижимать. Чем вот это день. Да. А так у меня все надо в любое время и...

З, по з, по з по пересічного проїзжає. З пересічного проїжджали. І діти не на відповідально. Олександр Ворон, якщо вас таке чувство, я трішечки розкажу про те, що ми робимо саме з превентивного виховання. Дуже коротко і швидко. Будь ласка, слайд. проблема превентивності в навчально-виховному процесі виступає на перший план на сьогоднішній день. При цьому слід урахувати, що зі змінами суспільного розвитку та їх впливом на дитину збільшуватиметься питома вага превентивного виховання в структурі загальної виховної діяльності. В районі працюємо за цільовою програмою, будь ласка, превентивного виховання. Мета програми створення обґрунтованої системи превентивного виховання. Забезпечення соціально-психологічної діяльності, педагогічно зорієнтованої на протидію втягнення дітей і молоді в негативні ситуації, стимулювання школярів до здорового способу життя, надання комплексної психолого педагогічної медико-соціальної допомоги неповнолітнім, які її потребують, допомога вихованцям суттєво збагатити знання і володіти мистецтвом самого виховання. Питайте, будь ласка, основні розділи програми. Я особистість, гармонія душі і тіла, створи себе сам, я за здоровий спосіб життя, закон один для всіх. Методологічні засади програми. Ви бачите нормативно-правові документи, за якими працюють освітні заклади. Програма, основні орієнтири, основні положення закону України про загальну середню освіту, концепція громадянського виховання, концепція превентивного виховання дітей та молоді щодо здорового способу життя серед молоді України, створення системи стосунків взаємопросвітництва», пріоритет розвитку особистості. Далі, будь ласка, наступний склад, структура організації, превентивного виховання в районі, дії координаційна рада РДА з профілактики негативних явищ. Ви бачите тут співпрацю із Національним університетом внутрішніх справ, районним управлінням юстиції, прокуратурою, відділом кримінальної міліції з дітей, службою з дітей, центром соціальних служб для молоді, центром психічного здоров'я, шкільні центри діють покоління правознавців, покоління Олімпійського резерву, шкільні методи об'єднання класних керівників, шкільні психологи та соціологи працюють. Саме з дітьми з питань превентивного виховання. І все це у взаємодії навчально-виховних закладів районної громадської молодіжної організації Нове покоління Дергачівщини, районного методоб'єднання класних керівників, районної психологічної служби. Основні напрями реалізації програми методологічні засади. Основні положення концепції превентивного виховання дітей та молоді, концепції громадянського виховання, концепції національного виховання, використання надбань різних культур споконвічних людських моральних засад і нормах людини праці, запровадження навчальний виховний процес сучасних педагогічних технологій, відхід від засад авторитарної педагогіки, створення системи стосунків. Взаємопросвітництва, взаємодопомоги та взаємозахисту, основні напрями діяльності програми. Перший розділ це правовий розділ, проведення науково-практичних семінарів з питань правової освіти, робота опорних шкіл з правого виховання, співпраця з національним університетом. будь ласка, слайди підряд. Співпраця з націонами, оце семінари, наші з питань превентивного виховання, робота опорних шкіл, теж семінари, співпраця з Національним університетом внутрішніх справ. підписання угоди з Національним університетом внутрішніх справ про співпрацю. Найперше підписалися угоду у перлинах, яка перлина селище Солоницівки. Зараз підписана угода в рамках. Цього району щодо е, співробітництва між Національним університетом і відділом освіти. Це ви бачите, слайд перлини, момент підписання угоди. Далі екскурсії до курявської виправно-трудової колонії музею Макаренка, відділу внутрішніх справ. робота загонів юних помічників міліції Прометей. Робота центру центрів Дергачівської районної громадської молодіжної організації нове покоління Дергачівщини, покоління правознавців, робота районної та шкільних рад профілактики девіантної поведінки, організація та проведення місячника правових знань єдиного дня права. Цього році ми провели залучення працівників управління внутрішніх справ і Національного університету внутрішніх справ студенти та аспіранти. Університету. Далі, будь ласка, спільна діяльність зі службами, матеріально технічне забезпеченість закладів щодо правової освіти, проведення уроків права на базах підприємств і організацій, робота літніх оздоровчих таборів для дітей вірянтної поведінки. Далі де співпраця з центральною районною лікарнею щодо здорового способу життя. І соціально-правовий захист дітей і молоді це основний розділ, це третій розділ нашої програми. Тут іде співпраця з різними службами, відділами, які е, мають відношення до соціально-правового захисту дітей та молоді. Далі, будь ласка, слайди, дайте е, е, практичне застосування знань з питань правової освіти. Далі, будь ласка. Робота психологічної служби, співпраця з Центром соціальних служб для молоді, єдині батьківські збори. В цьому році ви знаєте, що ви їх організовували, проводили єдині батьківські збори з питань правової освіти та виховання. Це юридичні консультації Національного університету внутрішніх справ. І очікувані результати щодо даної програми. І основне е, в результаті нашої співпраці тісної це рівень е, зниження рівня злочинності. Що брати до уваги 2000 рік, а це було дуже давно, то на обліку у відділі освіти і відділі кримінальної міліції в справах неповнолітніх тоді ще. Було 64 особи шкільного віку. Це ті, які навчались денні школі. На сьогодні на обліку кримінальної міліції справа дітей 15 учнів це 0,1% від під загальної кількості учнів. Будковою роботою охоплено 90% учнів 90% учнів детальної поведінки. Користуючись нагодою, мені хотілося б подякувати за співпрацю за таку співпрацю. Із управлінням нашим районним відділом управління внутрішніх справ Харківської області вас подякувати особисто Олександру Володимировичу за взаєморозуміння, тому що от я працюю вже 14 років у відділі освіти, саме займаюся питанням превентивного виховання, питанням профілактики злочинності. То за ці роки керівники, які очолювали ваш, ваш підрозділ, такі як кримінальна міліція справа дітей. Достатньо так з розумінням ставилися до нашої цієї співпраці, і досить плівно ми попрацювали за ці роки і маємо такий результат, тому що від 64 до 15 це, скажімо так, результат нашої з вами спільної роботи і навчальних закладів, відділу освіти, і вашого управління. Я від імені всіх тих, хто працює саме з цього питання, дякую вам і сподіваюся на подальшу співпрацю з Андрієм Олександровичем. Тепер вже з новим керівником. У нас заступники його знають, уже, тому що вже співпраця почалася наша. Не дивлячись на те, що ви нещодавно приступили до своєї роботи. Однак люди вас знають і телефонують вам, і спілкуються з вами. І сподіваємось на подальшу співпрацю саме з цього питання. І думаємо, що у нас, звичайно ж, не збільшиться рівень злочинності серед неповнолітніх наших закладів освіти. Випускний вечір. Випускний вечір. У нас есть отработанный план. Андрей Александрович, вы обещали нам телефон. Зараз. Нам 95. у вас же, а, вы хотели особисто, у вас ага. же криминальные милиции є... 947. Правильно. Особисти, якщо есть? 947. Особисто, если какие-то вопросы, нужно индивидуально 55. 55, 63? 63. 63. 63. 63 Дякую вам за руч за ініціативу. Ви саме за вашу ініціативу. Сьогодні наша зустріч із заступниками законної роботи. Ми. У нас сьогодні представники Міністерства освіти. Приїхали, зараз буде в нас церемонія така покладання квітів вичиста до пам'ятника першої черзі. Якщо почав приєднуйтесь до нас, да, но... ви залишаєтесь, да? да. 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 так? Да. так, так, так. У ну, вас невелике побажання, побажання, так. Щоб да. піво і співні напитки магазини не продавали неповнолітні. Хоть законы есть, но не за и не веком. Я этот вопрос упустил. Потому, что я вчера был на, приеме, приеме в этом в малой день. Я выехал в прием, был в сказ, вот этот вопрос и поднимался. Вот там есть и заявление, и конкретно там по другому а Особенно Продумаем. Продумаем, как, с учетом того, что закон, конечно, говорит о том, что пиво не алкогольный напиток, потому что прекрасно знаем, что это старт для того, чтобы употреблять крепкие напитки и, или таблетки, мешать их на Продумаем механизм для того, чтобы от школы прийти, либо их заставить, чтобы они не торговали, либо вообще их не а -а -а. Это, ну, это ну, такой вопрос ну, у нас есть на Спасибо большое. Это спасибо. разделение БЭП у меня в этом направлении уже работает. Лампочку зашли. Что да, да. Спасибо Всем удачи. Спасибо вам Боже. И вам